зрители! Сегодня я поиграю в хоррор-игру Метель. Эта игра довольно-таки уже известна и популярна. Появилась она в 2020 году. Суть игры, что нас похитили, мы должны сбежать. В этой игре 4 персонажа. Алан, Эмили, еще один человек и Адель. Двое из них уже появились, то есть мы можем за них поиграть, а двое все еще в разработке. Как мы видим, у каждого героя свое местонахождение, свои загадки и свой уровень сложности, так сказать. Поиграем сегодня за Алана. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Ну, это предыстория нашего героя. Поможем ему сбежать. Ну так вот, мы появились в клетке. Сразу видим отмычку. Открываем замок. Ну и выходим. Нужно выбираться отсюда. Итак, суть этой игры — сбежать, и при этом самая главная проблема, вернее, самая главная задача, если ты берешь предметы или что-то открываешь, то надо закрывать и возвращать то, как они были до этого изначально, иначе маньяк заметит и ударит нас током. Что мы имеем? У нас есть здесь ящик, который закрыт, терминал, нет электричества. Так, это... Панель управления выключена. Провод перерезан, поэтому, естественно, панель не включится, пока мы этот провод не починим. Календарь. Рукоятка, прибитая скобами. Понятно, закрываем сразу же, не забываем. Так, открываем ящик. Тут пусто, сразу же закрываем. Здесь у нас гаечный ключ, который зажат. Значит, нужна ручка, чтобы открыть. Прогноз погоды на 14-13 декабря. Ветер со снега. Понятно. Это у нас сегодня 14. То есть сегодня у нас северный ветер. Ну окей. Так. Я здесь вижу цифру. Здесь тоже цифра. Тут цифра. И вот здесь. Так. Пожарный шкафчик. Вот там был молоток. Молоток забираем. 13 января 2012 года. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего попытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению, и скоро этот кошмар закончится. Пароль — это север, запад, восток и юг. Так. Опа, тут ключик. Твою же мать! Какого черта? Так, здесь у нас был ящик с замком. Сразу же откроем его тогда. Так. Нужно поскорее вернуться в клетку. Сразу же закрываем. Так, здесь у нас был. Заматываем и... Ой. И уходим в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Итак.
У нас пароль это север, запад, восток и юг. У нас есть 4 стены и 4 цифры на каждой стене. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Соответственно, нужно сложить пароль, понять, где какая сторона света. Так, он ушел, мы вылезаем. 4 стены, 4 цифры на каждой стене и 4 стороны света, как я уже и сказала. По прогнозу погоды, если мы посмотрим, ветер северный. А если посмотреть в окно, то ветер дует с той стороны, значит там север. Соответственно, здесь север, цифра 6. Пароль запад, восток. Ну и, соответственно, здесь у нас юг. Сзади у нас. Соответственно, запад, восток, север, запад, восток, юг. Соответственно, север это у нас 6. Дверной засов. Север 6. Запад 3. Восток 9. Ну и юг, соответственно, 7. И еще раз 6, 3, 9 и 7. Это пароль к терминалу, как я понимаю. Включаем электричество. Провода мы починили, соответственно, должно работать. Да. Пароль. Еще раз повторю, пароль это стороны света. 6 север, 3 запад, 9 восток, 7 это юг. Войти. Открываем дверь. Дверь у нас открылась. Идем, смотрим, что у нас здесь есть. Так, сразу осматриваем все. Так, там непонятно что. Пусто. Сразу закрываем все. Лом. Гвоздодер даже. Все. Так, в ванне у нас вот эта вот рукоятка. Кстати, сейчас тиски открою. Винт. Крышка привинчена. Значит, нам нужна отвертка. Так, здесь у нас... Это у нас часть кирки. Кислота. Ясно. Так, по моим подсчетам, у нас здесь чертеж. Кладем сюда. Здесь мы за календарем мы видели рукоятку. Да, работает. Закрываем. Ставим часть кирки Б, забираем кирку. Так. Сразу открываем гаечный ключ. Мне кажется, я уже знаю, что будет дальше, поэтому закрываем. Собственно, дальше у нас... А что это у нас? Болт. Гаечным ключом. Ты что-то движешься? Кирпичная стена. Выломаем киркой. По идее, там должен быть лифт. Значит, дверь у нас закрыта. Сразу включаем лифт. Черт! Кто это там шумит? У нас идет время, когда он придет. Так не все понятно. Сразу выламываем. А вот, собственно, и главная проблема. Здесь должен находиться рычаг. Он должен лежать вот здесь, возле трупа. Давай быстрее. Лифт у нас поднимается. Здесь должен лежать рычаг, но его здесь нет. И это самая главная проблема. Поэтому игру пройти мы не можем. Потому что этот рычаг мы должны были взять. Лифт должен был подняться. Поднимается. Ставить вот сюда. Повернуть его, и мы бы спустились вниз. И там даже через канализацию мы бы вышли наружу. Но рычага у нас здесь нет, поэтому мы не можем никак. Я сейчас, конечно, попробую выйти. Ну и также еще проблема этой игры то, что она багуется. И если я сейчас выйду, то есть он мне ничего не сделает. Ну вот, в принципе, что я говорила. Итак, посмотрим, если здесь еще рычаг. Потому что я надеялась, что он будет там, но его здесь нет. Здесь у нас пусто. Так, здесь у нас тоже ничего нет.
здесь, здесь. Нет. Ну вот и, собственно, как я говорю, рычага нет, соответственно, пройти игру мы не можем. Я сейчас ее попробую перепройти, чтобы рычаг появился, поэтому ждите. Ну, собственно, это у меня уже вторая попытка. А рычага у нас здесь нет, опять-таки. Но я сейчас хочу сделать момент, где он нас типа ловит, где он нас поймает. Я хочу посмотреть концовку, если он нас поймает. По идее, он не должен там останавливаться, он должен сюда полезть, как бы, и схватить нас здесь. Но посмотрим, если я вот так вот буду. Ждем и еще раз ждем. Ага! Попался! Весьма интересно. Ключ у нас не появился, вернее, рычаг не появился опять. Попробуем сейчас третий раз. Ну, всем привет, я уже собрала кирку, сейчас пойду выламывать кирпичную стену. Но проблема в том, что у меня нету засова дверного. Я не могу закрыть дверь. Попробуем это сделать на скорость. Нет, нет. Какого черта? А вот, собственно, и рычаг. Вот он и рычаг. И самое интересное то, что я для этого уже несколько раз, 3 или 4 раза проходила, но рычага не было. Я вам сейчас покажу, где лежал молоток, потому что первым, что нашла молоток, и, как ни странно, рычаг появился возле трупа вот здесь. По идее, он должен всегда здесь находиться, вне зависимости от того, где были бы другие предметы. Но я не знаю, с чем это связано, как это вообще, я не знаю, как это происходит. Он уже забаговался. И ждем, пока прекратится музыка, на всякий пожарный, потому что... Вот так. Все, музыка прекратилась, выходим. Ну, собственно, если бы вот здесь у меня лежал молоток, вот в этом месте. И у меня до этого молоток лежал везде. Вот здесь вот он лежал в ящике, на полу лежал, в этих вот коробках лежал. Я приходила несколько раз, но рычага там не было возле трупа. И только вот сейчас, когда молоток лежал вот здесь, рычаг там появился. То есть получается, пока молоток не будет лежать на этом месте, вы игру не пройдете полностью. Даже если у вас и вот маньяк вот так вот и зависнет, и вы подумаете, что о, дверь открытая, можно сюда пойти, нет. Здесь все закрыто, здесь никак выйти нельзя. Здесь побег только чисто с лифтом. Но на лифте нельзя уехать, если нету рычага, с помощью которого мы можем заставить лифт поехать вниз и там через канализацию. То есть, если молоток лежит вот там на полке, то здесь будет лежать рычаг. Что ж, давайте сбежим. Едем вниз. Я не знаю, как это работает, с чем это связано, но почему-то, если молоток лежит там, то и рычаг будет находиться здесь. Как долго? Слишком долго. Можно побыстрее? Будь ты проклят! Ну да. А не то, что... А мы не берем, мы не считаем, как бы, что ты меня похитил, ты хотел меня убить, ты меня запер в клетку. Это мы не берем еще, то есть будь именно проклят я, когда я сбежала от тебя, да? Хорошо. Как я понимаю, это у нас подвал, да? Вот там есть выход, то есть по логике мы можем выйти туда, и все мы прошли. Но у меня есть отмычка, поэтому давайте откроем замок. Мы нашли выход и нашли еще одну жертву, помогите ей выбраться. Ну, это уже будет в следующей серии.
следующей части я буду проходить игру В следующей части я буду проходить игру уже за Эмили, за вторую героиню этой игры. Напишите в комментариях, понравилось вам мое прохождение или нет. Скоро уже выйдет вторая часть, как я попала в мир Наруто. Ну или, возможно, выйдет то, как я буду проходить какие-либо игры со своей подругой Алисей. Что ж, всем спасибо за то, что были со мной. Всем до встречи, всем пока-пока.